группа из пяти аниматоров э, приедет непосредственно на это мероприятие, проведет небольшую развлекательную э, программу, проведет ряд конкурсов э, для детей всех возрастных категорий, которые будут так старались рассчитывать свою программу. Э, также планируем для детей поставить батут, чтобы они могли немножко насладиться прыжками, пока еще теплая погода, хорошая летняя, и непосредственно уже не, с, совместно там с аниматорами поводить хороводы, немножко там побегать, подурачиться, да, поучаствовать в разных конкурсах, получить призы. Также, вот, послушав непосредственно программу Парада Колеса, когда мы присоединимся к партнерам всем вот, 11 номинантам, мы организуем бесплатный поход на бесплатный час игры в боулинг в нашем новом развлекательном комплексе. Ну и постараемся максимально украсить именно приукрасить настроение детей на этом празднике своими, своими героями сказочной страны Мадагаскар, которая будет открываться как раз в свете нового развлекательного комплекса. Поэтому я думаю, что ни один из присутствующих детей не должен скучать. Все герои действительно сказочные, вызывают улыбку на лицах и детей, и взрослых. И я думаю, что они непосредственно развлекательную часть этого мероприятия постараемся максимально украсить. В двух словах по поводу нового развлекательного комплекса. Планируем в августе месяце открытие нового формата развлекательного комплекса для города Чернигова. В чем новый формат? Это в том, что он будет интересен, я надеюсь, для всех возрастов от двух лет и выше, потому что непосредственно это будет и открытие нового развлекательного детский, детской страны Мадагаскар, где будет довольно широкий спектр развлечений непосредственно для детей, для проведения их рождения мероприятий. Это будет и ночной клуб, это будет и ресторан, и боулинг. Причем особенность боулинга в том, что все дорожки будут оборудованы специальными детскими бортиками для детей. Ни один ребенок, у которого есть силы бросить шар, не останется без битой кегли, хотя бы одной. Вот. Ну и я думаю, что Именно семейный, семейный отдых мы постараемся в этом комплексе обеспечить максимально интересно, максимально полный спектр услуг предоставить, чтобы и детям, и взрослым, и семьям комплексе было интересно.